Марія Орловська, лікарнатеропад, з нами на зв'язку з кайпом. Доброго ранку, Машо. будемо говорити про знову ж таки про трави. А, і почнемо, мабуть, з того, що любили їсти усі діти, вони їли, їли, батьки забороняли, а діти все одно їли. А, і від того, в принципі, то ніхто не постраждав. Про акацію акація це їстівне щось дійсно. Тобто, батьки можуть не забороняти їсти акацію. Добрый день. Ой, акация сейчас цветет замечательно. Я сейчас нахожусь за городом в Каневском с группой своей голодающих. И вчера мы гуляли и наслаждались тем, какие огромные деревья цветут. И практически не видно листьев, все усеяно цветками акации. И это незаслуженно обделенное вниманием сейчас дерево, которое абсолютно съедобно и даже в больших количествах. И акации спасались во времена голодовок или когда не хватало просто пропитания. В наше время ею пользуются разве что для сбора меда, вывозя на акацию свои пасеки. Но в нашем случае мы собирали акацию и кушали ее просто так, тех, кто мог позволить себе э, и не находился на голоде. А голодающие собирали акацию, и мы делаем из нее мед. Смешиваем ее с медом э, любого, в принципе, вида. Это может быть просто подсолнечниковый мед. И через уже где-то 12 часов акация пускает сок, и у вас получается шикарное варенье, если ему постоять где-то неделю или две, мед полностью пропитывается, и акация становится как цукаты. И вы не варите ее, не добавляете в него сахара, получаете 100% натуральную такую сладость. Акация очень полезна людям с нарушением обмена веществ, особенно солевого, для очищения почек, мочевого пузыря, при подагре. И не имеет противопоказаний. То тобто есть её могут есть как дети, так и беременные. Единственное условие не употреблять листья акации, употреблять только цветы акации. Взагалі сама акація, вона солодка. Ну і наскільки я пам'ятаю змакс дитинства, акація солодка. А на наше ж тоді до неї додавати а, той самий мед. Ну їй що робити? Акація дійсно сладкая. С неё и собирают мёд. Но дело в том, что если вы в другом виде, вы ви её просто не сохраните. она у вас будет портиться, то есть ее можно собрать и просто высушить со цвете и тогда, например, молоть их в кофемолке и делать, например, с изюмом или с орешками средний конфет, или украшать ее в салаты, или добавлять свои там фруктовые салаты, очень хорошо. Вообще любые цветы, которые цветут, и боярышник, и э, бузину, можно добавлять в фруктовые салаты или просто в салаты. Но э, соотношение, чтобы вы понимали, меда и акации, вот, которые я вчера смешивала, я могу вам э, показать. Э, там э, вот как бы, как оно выглядит уже в готовом виде, когда э, уже полностью пропиталось и становится жидким, uh -huh. а когда мы его смешиваем, невозможно провернуть ложку. То есть акации берется раз в десять больше, чем меда, поэтому мед там просто выступает в роли еще небольшого подсластителя и консерванта. Угу. Взагалі акація – це, ну, знову ж таки, трава, верніше, квіти, які можуть споживатися і просто так, не підсушуючи, без меду, просто от з дерева тільки да, помити. Так, можете просто ходити, кушати в будь-якому кількості, в якому ваш організм цього попросить. Звичайно, на п'ятій-шістій гроздочці вже починає не так сладко відчуватися, як трохи, навіть, ну, таке, Нежелание, скажем. У человека возникает э, определенный период, когда он уже понимает, что хватит, все. То есть с натуральными растениями, которые не обладают выраженным сладким вкусом, обычно стоп наступает самостоятельно. Не надо думать, что вы можете этого переесть. Вы не переедете. И что касается показаний в первую очередь для кого? Там каким-то чином тиск регулировать? Очень половая система, дыхательная система и подагра. То есть это в первую очередь для чего потребно. Ну да, и ну, в принципе как общий витаминный набор для деток, для вообще когда вы выезжаете на природу. Беріть е, максимум пользи не только того, що ви лежите і насаждайтеся і водою, а використовуйте всі ресурси, які ви маєте Вокруг, в тому числі і цвіти, і знов ж таки враховуючи той факт, що починається літо вже потрішечка, але все ж таки тепліше. То можна говорити про те, що і в ліси, і в, в поля будуть часто частіше виїжджати люди. Що, що ще ми можемо такого корисного там зустріти? З чим можемо організм свій. ну, скажем так, насытить. Ну, смотри, я скажу сейчас, вот на данный момент мы находимся за городом, и я специально гуляла и смотрела то, что растет конкретно в нашей местности, потому что Съедобных трав только в Украине около 2000. Это только те, которые вы вообще каждую секунду встречаете на своем пути. А вообще 40 тысяч растений, да? Э, из них там части условно съедобные или просто съедобные, но невкусные. Так вот, 2000 это то, что можно вообще в принципе употреблять каждый день. Но э, сейчас по сезону я бы отметила еще, выезжая на природу, чтобы люди собирали молодые шишки. Э, почки как бы уже прошли, их надо было собирать чуть раньше. И тоже заливать можно медом, а не варить как в сахаре, как это пишут очень часто. Можно заливать медом. Вот молодые шишки, я вам тоже могу показать, залитые их можно конечно проваривать или резать кусочками и тогда они пропитываются намного быстрее размер шишки может быть от 1 до 5 сантиметров даже может быть и больше просто тогда вам придется брать какой-то такой более жесткий ножик и резать хотя бы на три части эту шишку если вы проварите эти шишки, то они быстрее пропитаются. Но если вы обладаете лишним временем и можете запастить заранее, то можете просто заливать медом, оставлять где-то на месяц, на 2-3 недели. И потом потреблять этот мед. Мед с шишками ⁇ это лучшее средство для очищения легких от слизи. То есть используется при бронхиальной астме, туберкулезе, бронхоэктетических заболеваниях. Так как у нас многие люди работают на заводах с вредностью по дыхательной системе, да, с коксом, с какими-то асбестовыми растворами то uh, употребление вот хвойного меда или отваров из шишек, их можно просто сушить или резать и заваривать чай. Uh, или можно даже просто взять и пожевать одну шишечку. Это очень полезно для того, чтобы ваши легкие uh, имели возможность для регенерации. кофтаты шишки не потребно? Можно сосать. Вообще все растения, которые не очень приятны на вкус, но вы понимаете, что они не ядовиты, uh, например, там, корень аира, курица, чистотел, то, что мы не употребляем, да, очень горькое, их можно брать небольшим объемом и разжевывать, можно даже не глотать. Но вот вы выдавите этот сок, І в мікродозах, то есть от листика там, или от одной шишки, ви получите нужную на даний момент порцію тих дубільних веществ, тих витаминов, які будуть благоприятно, особливо пришли. Як розпізнати там молода шишка, не молода шишка, як не помилитися? Вона должна быть зеленого цвіта. Молодые шишки, они светло-зеленого цвета, причем это могут быть разные виды сосен и можно использовать молодую хвою. Ее, если у кого-то есть возможность, можно через электромясорубку пропустить молодую хвою и смешать ее с медом. Можно собирать, то есть в принципе у растений, которые съедобные, вот кроме акации, скажем, и некоторых еще можно любые части собирать. Вот, например, боярышник или там бузина, да, можно собирать и цвет, и лист, и потом плод. То есть в кожний період вегетації ви будете получать пользу від этого ростіння. Я до речі, то пам'ятаю, що шишки зелені, я також їла. Причому ну смоктала принаймні разом з гілочками, на яких вони ростуть також було доволі ну, доволі солодко, якщо не помиляюся. Так, да, Причому шишки, от на практиці моєї і пильця, і шишок, і почки шишок, и заваренный и в меду и просто когда живут дают довольно быстрый результат буквально уже через два-три дня детки которые э, очень сильно кашляли задыхались вот была густая мокрота ничего не могли сделать получают э, очень сильное облегчение поэтому это действительно такой экспресс метод Дякую Оль, за те, що розказала, і за те, що вийшла з нами на зв'язок. Не зважаючи на зайнятість, говорили про акацію, і про молоді шишки, які можна використовувати в їжу в харчуванні для того, аби залишатися здоровим. Ну і просто зараз можемо до речі вам запропонувати трішечки помандрувати про Петриківку, дізнатися більше і про селище, і про розпис.